последнее время я ничего не читаю, кроме вот этой книги. Что это? Это медицинская энциклопедия. И, о ужас, сравнивая описание различных недугов со своим самочувствием, я пришел к выводу, что болен решительно всеми болезнями. Посмотрим. Джордж. А вот, на Д. Дифтерит. Прошу вас. Глазки дифтеритные, Джордж. Ну что, Джордж, с вами все ясно, вы не жилец. Будьте здоровы. Ваш. Мой милый друг Харрис. Да. С вами совсем все плохо. Да. Инфлюенция. Симптомы. Так. Вялый. Да. Частый. Ну, не всегда. Неужели у меня инфлюенс? Мы все неизлечимо больны.